И она берет меня, мама, идем фотографии, почему-то ей такое захотелось сделать. И вот она фотографируется со мной. Это было 16 сентября. То есть эта фотография была сделана после ареста папы? Да, и, до ее ареста. Она же собралась сама туда идти. Она больше не выдерживала. Она 17 сентября взяла кучу теплых вещей и поехала на Лубянку. Сама к ним пришла, как она потом говорит, они от изумления и от счастья, сразу ее на допрос. И тоже я читала. Не знаю, не было, не знаю, не было. И подпись ее Е. И Гросс. Вот так. Лето 1937 года. Я, конечно, знать не знала, что были аресты, что что-то такое стало неспокойным. Я была в неведении, естественно, мне было 10 лет. И вот я прекрасно помню, как вот здесь, в этом саду, приехали с электрозавода папины знакомые. Муж и жена, они сидели на травке вот тут, напротив. И я запомнила, что он сказал: с электрозавода забирают теперь по 70 человек в ночь. Арестовывали только ночью. И он говорит, этот человек, который рассказывал, говорят, что такая разверстка. Вот у нас была стеклянная терраса, и когда стучали в дверь по стеклу, то дребезжали все стекла. Так было в первую бомбежку 22 июля, когда бомбили Москву. Я не знаю почему, но у нас дрожали стекла на террасе. Может быть, потому что сбрасывали где-то недалеко тут бомбы, когда улетали самолеты, я не знаю, но дрожание было такое же. И вот тогда ночью задрожала вся терраса. Вскочила мама, папа открыл террасу, вошли двое в штатских, и мама очень волновалась, и я услышала такие слова: «Гражданка, не волнуйтесь, мы не вас арестовываем». Все. Я все поняла. Он одевает плащ, а мама говорит: теплые, теплые возьми. А папа говорит: вот я сказала, он был наивный человек, знал, что аресты идут, знал. И говорит: ну, что ты волнуешься? Ну, 2 дня, и я дома. Сейчас разберутся и отпустят. И ушел в плаще. Его привезли на Лубянку, на допрос. Я видела допрос, где ему сказали, значит, вы перешли нелегально границу. Он отвечал: этого не было. Вы занимались контрреволюционной деятельностью. Папа говорил, этого не было, он ничего не подписал. Но его не пытали. Дело в том, что история показала, что пытали в основном коммунистов почему-то. А вот он не был коммунистом. И думали, может быть, что это меньшее зло. А может быть, дело случая. Его не пытали. Допрашивали без конца, но не пытали. За мамой поставили слежку. Вот тут в конце Сиреневой улицы, мостик через овраг, там была продуктовая палатка. И соседи говорили маме, что там стоит человек в штатской, он только ждет, когда вот вы войдете, он же за вами все время следит. А мама чувствовала, что за ней кто-то ходит. И мама не выдерживает вот то, что за ней все время ходят. И вообще все это. А друзья говорили: Женя, маму звали Женя Евгения Соломоновна, ты давай собирайся и уезжай из Москвы, они тебя не найдут. А мама сказала: ну как я уеду из Москвы? А мама? Тогда они возьмут мою маму. В Бутырках они сидели, и вот тут мама рассказывала. В туалете, в Бутырках наверху, было написано, выгравировано: кто не был, тот будет, кто был, тот не забудет. И в камере было столько женщин, столько людей, но там назначали старосту. И чтобы им ночью как-то отдохнуть, они должны были ложиться только на бок и по команде переворачиваться, потому что места лечь прямо не было. Столько было народу, столько сажали. Мне все время было страшно. А как ребенок с этим справлялся? Вот вам 10 лет, и где вы вообще силы находили? У меня была изумительная тетя. Она была учителем английского языка. Она преподавала в вузе. Ей всего было 26-27 лет, когда это все случилось. И она все взяла на себя. У нее был свой ребенок и свой муж.
Но она обо мне страшно заботилась. Бабушка, конечно, тоже. Дедушка был очень добрый, но он очень скоро умер. А бабушка была очень крутая женщина. Она была очень передовая, она была очень развитая, она читала газеты, она следила за всей прессой. И вырастила 4 детей, и дали всем образование детям. А дедушка работал всего-навсего, ну, камевояжер, что ли, вот тогда это такая вот была профессия. И обеспечивал, у бабушки моей были, там, у детей были бонны, у бабушки были кормилицы, она сама не кормила, она была леди в доме, обожаемая своим мужем. И когда на нее это все свалилось, она превратилась в борца. Она боролась за своих детей так, как я не знаю, какая на свете еще мать могла. И с такой вот изнеженной женщины она ходила по инстанциям, она требовала, просила, умоляла и доказывала, что у нее дочь ни в чем не виновата. И она водила меня с собой. Мы ходили с ней на приемы. Был такой Бадаев. Тогда не было министерств, были наркоматы. Он был наркомом чего-то. И он вел прием в каком-то колоссальном помещении, где с утра нужно было записываться на этот прием. Мы рано туда приехали, помню, с бабушкой. Люди со всех сторон сидели там записаны. Он сидел толстый, безразличный. Да наплевать ему было на эту толпу, которая к нему стояла в очереди, где-то за прилавком типа. И когда моя очередь подошла, я ему сказала, и папу, и маму забрали, но они ни в чем не виноваты. Приедут папа, приедет мама, следующий. Мы отсидели сколько времени, сколько часов, может быть, я не знаю, пока дошла эта очередь, и вот он принял таким образом. В один прекрасный день, я не помню сейчас какого числа, но мне думается, это было середина что-то ноября, в товарном вагоне, конечно, их отправляли вместе с урками. Урки – это бытовики по бытовой статье. Они не боялись ничего и никого. А политические женщины, они были люди интеллигентные и боялись всего. Они были как мышки, тихие, никогда ничего не выступали, ни против чего. Их кормили в дороге селедкой и не давали воды. Вот. И, видимо, машинист этого товарника был очень порядочный человек. Это я сейчас так думаю после этого всего. Потому что вдруг неожиданно мама рассказала, пришла команда, как они, вот эти вертухаи, охранники, и сказали, вещи собирай. Они стали лихорадочно собирать вещи, а урки стали орать, зачем и так далее. Вещи собирай, и их стали вести по платформе. И когда их вели по платформе, мама услышала, Женя! Она обернулась, и шел папа в белом плаще. Их отправляли на Колыму. И он уже, конечно, был при всей своей наивности не дураком, он понял, что жену взяли за него. Была такая специальная статья. Жена изменника Родины. По этой статье проходили все жены, и мама в том числе. И когда их провели в другую теплушку, мама стала собирать ему теплые вещи, делиться с ним. Он любил спать на маленькой подушечке, которую мама взяла с собой, его называла ее Думка. Она собрала ему эту думку, свою шерстяную кофту, кусок мыла разрезала пополам. И просят передать. Но они не положено, и все. И вот тогда эти урки, там двухъярусная была теплушка, легли на верхний ярус, ногами стали бить в потолок и кричать, я прошу прощения, если ты не возьмешь и не передашь, мы тебе все яйца оторвем. Они взяли и передали. Но папа ничего, конечно, не взял и все отправил обратно, кроме мыла. С тех пор я все время жила в страхе. Я не жила не в страхе. Я жила все время в страхе. Потом до войны, тоже в 40-м году, моя бабушка добилась, что можно было навестить маму. И моя тетя взяла меня, и мы поехали в Соликамск, в лагерь, навещать маму. С пересадкой. Тогда гостиниц никаких не было, я уж не знаю, где мы ночь, наверное, на вокзале просидели, в этой Перми, тогда Молотов этот город был. И приехали в Соликамск, ночью поезд пришел.
И возница вез нас через эту страшную тайгу лесом. Я так боялась, на всю жизнь запомнила. Думаю, что так же боялась моя тетя, но я ей не говорила, что я боялась. Мы приехали в гостиницу с огромным вещевым мешком, с которым папа приехал из Польши. Полон продуктов, а в карманах было мыло. И мы получили разрешение на 2 часа. Мы туда подошли, ко входу, и там был табор цыганский. И мыло это пропало каким-то образом. А самое ценное было мыло. Я, конечно, помню. Я, во-первых, помню мамины руки. Нас ввели в бараке, были комнаты направо-налево и свидание. Значит, там топчан стоял, на топчане сидели мама, я и тетя. На табуретке у входа сидел стражник, охранник. И мама меня всю трогала. Вот эти руки, вот она меня всю ощупывала. Мама выспрашивала все тетю про меня, про бабушку. Тетя ей все рассказывала, тетю мою звали Ася. Она все рассказывала. И вдруг 2 часа кончились. И как мама вцепилась в меня. А он сказал: свиданка окончена. И мы с тетей от страха побежали. Но мама не боялась уже тогда ничего. И он ее под конвой в другую дверь. И где-то она нашла какое-то окошечко, и она вытянула руки и оттуда опять меня схватила. Шмон заключался в том, чтобы отнять фотографии у матерей. Детей отнять. Отняли детей. А потом надо было отнять фотографии. Это каким нужно быть иезуитом, чтобы такой приказ издать и чтобы его выполнять. И моя мама имела вот эту фотографию. Тут мне 9-10 лет. 10, наверное. Вот написано: дорогой мамусеньки, от Иры. От Иры. Еще с ошибкой, небось, написала. Вот. И мама ее сложила всю, эту фотографию, и запихнула между стелькой в туфель. И спасла фотографию. Вот так удивительно она потом придумала. И под Владивостоком был лагерь. Пересыльный. Уже под Владивостоком пересыльный лагерь, куда привезли моего отца. Там были бараки на зиму не предусмотренные, летние, но холода соответственные. И они были отправлены туда на добычу золота. Но инструмента для добычи никакого не было. Там была вечная мерзлота, и нужно было киркой. Знаете, что такое кирка? Это железная палка с каким-то наконечником острым, и им нужно было долбить золото и доставать его. Вот долбить грунт ледяной и добывать оттуда золото. Вот. И эти кирки, да, их заставляли, они были половина доходяг, потому что кормить не кормили как следует, конечно. Работа была физическая. Они друг друга поддерживая, выходили на работу. Мороз, холодно, жутко. А их заставляли петь песни, чтобы они с песнями шли на работу. Вот они пели песни, приходили на работу, и прежде чем начинать работу, каждое утро им читали: расстрелять за порчу государственного имущества. Кирки-то ломались по списку, столько-то. Перед ними их стреляли, а потом их заставляли работать. Ну, и он как-то выжил. А у него такой ум, что он должен был все время изобретать. Он не мог жить, не изобретая. И он стал изобретать, как придумать, чтобы были какие-то тележки, чтобы что-то ехало, возило это, то, что они добывают, они на себе таскать. В общем, начальство поняло, что, типа, пусть изобретает, пусть приносит вот доходы, и распорядилась, сколько-то лет спустя, это я уже не помню, чтобы выделили ему комнату, чтобы дали ватман, чтобы он проектировал свои, то, что его осеняет, какие-то изобретения. И он для Севера стал изобретать, стал это все делать. Его начальник это проталкивал, за это получал деньги, дай ему Бог здоровья, а папу кормили, и он перестал ходить
на забой, потому что у него уже была цинга, он выплюнул все зубы изо рта. И в один прекрасный день одна молодая женщина шла, увидела его глаза и крикнула: «Адам Самолыч?» Он сказал «да». И она расплакалась. Это была секретарь комсомольской организации электрозавода. Она была совсем молоденькая девочка, когда ее взяли. Он для нее уже был взрослый человек, и она его не могла узнать, потому что у папы была школа варшавская, польская, он всегда был с иголочки одет, он ходил с тростью, не потому что у него болели ноги, у него ничего не болело, с тростью, просто это было красиво, модно. И такой он был на заводе всегда. И она увидела его, и она расплакалась. Но она уже отсидела свои 5 лет и жила там на вольном поселении, и вышла там замуж. И она его стала подкармливать. Она его фактически спасла. А потом вскоре началась война. Война 22 июня. Я очень ухаживала за садом, несмотря на то, что мне было 14 лет. Это был сад моего отца, и я делала все, чтобы его сохранить. Я сидела на груше, обрезала грушу, когда Молотов объявил в 12 часов дня о начале Второй мировой войны, о том, что на нас зверски напали. Это был, по-моему, воскресенье, или выходной тогда был, потому что была тетя моя. И народ хлынул с дачи, все поехали в Москву, не знаю почему. Я только помню, я провожала свою тетю, на платформе Загорянской негде было встать. Все уехали. Это был первый день объявления войны. Начался другой страх, параллельный. А через месяц была бомбежка. Это было очень смешно. У меня была подруга Галя, тут жила. И мы с ней всегда вечером прощались. Тут. И я кричала: «Ася, Ася, посмотри, какое красивое небо! Оно разными цветами, красное, синее». А Ася кричит: «Мне некогда, я мою ноги». Я кричала: «Ася, выйди!» Это была первая бомбежка. Было невероятно красиво. Тогда дребезжали стекла вторично здесь. И потом вскоре мы уехали в эвакуацию. И я понимала мамино страдание, а свой страх. Так. Мамино страдание, а мне страшно. У меня все время сопутствовал страх. Страх за маму, страх за себя, страх за тетю, страх за папу, страх за бабушку. Все время страх – это был то, с чем я жила. Когда этот страх Не знаю, совсем когда. ушел? Наверное, когда Хрущев. Когда уже вернулись родители, и он реабилитировал. И сказал, что они невиновны, а я пострадавшая. Моя семья молилась на Хрущева. Это нужно быть каким... Да кем бы он ни был, да Россией все время управляли без образования люди. Этот Сталин 30 лет, семинария, как она называлась, господи, церковная семинария. Хрущев тоже без образования. Брежнев геодезический техникум. Ну что теперь поделаешь? Такие были руководители, такая была страна под ними. Но он же набрался мужества, Хрущев. Он выступил на 20-м съезде. Ликованию моему, в частности, не было конца. Когда он это все сказал, потому что я жила с тем, что у меня не виноваты родители, и у моих подруг не виноваты родители. У кого расстреляно, у кого нет. Но они же не виноваты. А если не виноваты, то за что? И он это все обнародовал. В каком году семья стала вместе жить? В 1954 году он приехал в Москву. Как только Сталин умер, он сейчас же приехал. Ведь это просто, я считаю так, типичное явление из типичной советской семьи. Я уверена, что никто из пострадавших не может этого забыть. Не может забыть. Если из нормальной жизни, из хорошей семьи я должна была ночевать под диванами где-то и видеть, как дрожит моя бабушка, и видеть, как она меня таскала к людям, которым наплевать на все, и писать письма каждую неделю своей маме,
и каждую неделю папе до конца, с детства, с 10 лет, это даром не проходит.